ремонт полов. Полы скрипят. Все скрипит. Просверливаю отверстие полову. И сотые саморезы стягиваю черные. Тут уже стянул все. Тут сейчас стяну. Там стяну последнюю лыгу. Здесь фанеру положу. Там уже 30-ки саморезы затяну. Прозинкую отверстие. То есть отверстие сделаю зинковкой, чтобы шляпки утонули, чтобы на линолеум не выделялись никак. Тут одну половину. Потом это все, мебель в другую сторону двигается. Там другую половину сделаю, чтобы все отсюда не выносить. Вот так. Вот сколько сверлильного инструмента надо одновременно для удобства. Сверлю этим закручиваю. То есть, тут мне... То есть, тут сверлю и закручиваю сразу. А фанеру просто чуть-чуть, саму фанеру только просверливаю и зинкую вот этой штукой. Зинковкой. А так все идеально. Тут все уже, ничего не скрипит вообще. И тут не скрипит. Все стянуто. Зазоры специально оставляю. Зазоры везде примерно полсантиметра оставляю обязательно. Чтобы вот, если даже, например, тут не скрипит ничего, а там идеально впритык делаешь к стене, и об стену будет скрипеть это все. Чтобы такого не было, зазор надо делать. Ну и чтобы там тепловой зазор, рабочий зазор. Все тут. Здесь готово. Ничего не скрипит. Хозяйке нравится, да? Да. Самое главное, чтобы клиент был доволен. Ладно, на сегодня все. Закругляться надо. Продолжение кино. Санта-Барбара продолжается. Сколько тут гвоздей? 1000 штук, наверное. Вообще, для чего они здесь, непонятно. Это арголит снимаю старый. Всю мебель подвинули. Мебель, технику. Все отсоединили. Только остались водорозетки и канализация. Вот столько мусора здесь под этим арголитом. Это же не весь мусор, это остатки сейчас только еще, да? Основной собрали в мешок. Мусор с резерва, да, 85-го года? Да. Хранение. А что там под полом? Лучше не знать. Далеко так углубляться будешь? Да. Фанера, подложка, линолеум. Плинтуса сейчас. И вся мебель и техника обратно на место вернется и подключится моими руками. Все. Дверь стоит, холодильник стоит. Полы не скрипят. Все отлично. Все довольны, счастливы.